Одна ночь в Милосе заставила говорить не о премьерах и роскошных виллах, а о том, насколько быстро привычная жизнь может оказаться под угрозой. Огонь подошел к району, где находится дом известных людей, и среди названных имен оказался Чагатай Улусой. Первые сообщения звучали пугающе, однако позже появились детали, которые полностью меняют картину. Что произошло с его домом на самом деле, разберем без домыслов и громких выдумок. Акын Акынёзю тем временем сделал шаг, которого от него ждали далеко не все. Актер впервые появился в образе султана, и этот образ уже разделил поклонников. Одни увидели в нем будущего властного правителя, другие пока не могут забыть его прежних романтических героев. Сможет ли Акын убедить зрителей одним взглядом, или роскошный костюм окажется сильнее самой роли? Еще запутаннее история с Деметос Демир. В сети уже успели назначить ей новый сериал, придумать героиню и даже начать обсуждать будущую экранную пару. Только одна важная деталь разрушила всю красивую версию. Был ли это настоящий инсайд или очередной слух, который разогнали быстрее, чем успели проверить? Сегодня вы также узнаете, какой новый сериал рискнет выйти против далекого города. Почему Ханда Эвчел говорит о насыщенном и важном периоде, какую тайну скрывает новый проект Хелен Кандемир и что ждет зрителей в большом осеннем особняке, где любовь столкнется с враждой двух семей. Обязательно досмотрите выпуск до конца. Именно там мы подробно разберем новое историческое превращение Акына Акынёзю и выясним, может ли роль султана стать самой неожиданной работой в его карьере. Представьте обычный летний вечер на побережье Муглы. Море, закрытые жилые комплексы, дорогие виллы, тишина, тот самый курортный покой, за которым сюда приезжают известные актеры, бизнесмены и спортсмены. Всего за несколько часов эта картина изменилась до неузнаваемости. Вечером 14 июля в лесной зоне между Казыклой и Бузбюком, неподалеку от Миласа, вспыхнул сильный пожар. Причина возгорания на момент первых сообщений еще устанавливалась. Ситуацию резко осложнил ветер. Пламя быстро прошло по сухой растительности и приблизилось к Капланка, району с отелями и дорогими жилыми комплексами. Масштаб работы спасательных служб говорит сам за себя. В наиболее напряженный момент с воздуха были задействованы 8 самолетов и 10 вертолетов. На земле работали десятки специальных машин и почти 300 сотрудников лесной охраны. Когда стало понятно, что огонь угрожает жилой зоне, один отель и один комплекс пришлось освободить. В безопасное место вывезли более 1000 человек. Согласитесь, в такой ситуации уже не имеет значения, насколько дорогой у человека дом и сколько известных гостей приезжает к нему летом. Перед стихией все оказываются в одинаковом положении. Именно здесь в новостях появились имена Чагатая Улусоя, Есамин Эргены и футболиста Лукаса Торрейры. Несколько турецких изданий сообщили, что их летние дома находятся в комплексе, до которого дошел пожар. Первые заголовки были предельно громкими, писали о серьезном ущербе, поврежденных виллах и больших потерях. Новость моментально разошлась по социальным сетям, где осторожные формулировки, как водится, исчезли почти сразу. Только позднее появилась другая информация. По данным турецкой прессы, огонь действительно приблизился к территории комплекса, однако его удалось остановить у границы объекта, не допустив повреждения домов. Сам Чагатай Улусой, Есамин Эргене и Лукас Торрейра публично не подтверждали сообщения о том, что их собственность пострадала. Вот поэтому я бы не торопился повторять фразу «дома знаменитостей сгорели». На сегодняшний день подтвержден сам пожар, масштабная эвакуация и реальная угроза жилой зоне. А вот сведения о повреждении конкретных домов остаются противоречивыми. Такая история показывает, насколько быстро новость превращается в сенсацию, когда рядом появляется известная фамилия. Сначала в центре внимания были люди, которых срочно вывозили из опасной зоны. Через несколько часов все обсуждение уже свелось к стоимости звездных вилл. К счастью, после 2 суток напряженной работы пожар удалось взять под контроль, а специалисты продолжили наблюдение за территорией и проверку последствий.
Для местных жителей эта ночь наверняка запомнится надолго. Не как очередная светская история, а как момент, когда привычная спокойная жизнь могла измениться за считанные минуты. После таких событий слова о внутреннем равновесии и умении ценить сегодняшний день звучат совсем иначе. И почти одновременно с этой тревожной новостью Ханде Эрчел рассказала о новом периоде своей жизни, насыщенном, сложном и, судя по ее настроению, по-настоящему важном. После тревожной истории из Милоса слова Ханде Эрчел о внутреннем равновесии воспринимаются особенно остро. В начале июля актриса появилась на обложке турецкого Elle, но на этот раз разговор получился не столько о платьях, премьерах и красных дорожках, сколько о состоянии женщины, которая устала все удерживать под контролем. Съемка проходила в Бодруме. Вода, камни, вечерний свет, почти полное отсутствие показной роскоши. Сам журнал описал эту историю как путь Ханде к собственной тишине, простоте и внутреннему балансу. В другом официальном анонсе прозвучала еще более точная мысль. Сегодня актриса старается доверять течению жизни и ищет настоящую силу не в безупречности, а в бережном отношении к самой себе. Признаюсь, мне этот новый тон Ханде интереснее привычных разговоров о том, кто какое платье надел и сколько стоило украшение. Перед нами актриса, которую годами рассматривали буквально под увеличительным стеклом. Стоило ей изменить прическу, выбрать непривычный образ или просто появиться на публике без широкой улыбки, как вокруг начинались бесконечные рассуждения. Что случилось? Почему она такая? С кем она? Без кого она? Счастлива ли она вообще? Попробуйте поставить себя на ее место. Любое выражение лица превращают в заголовок. Любую паузу принимают за тайный знак. Любое слово разбирают так, будто актриса дала не интервью модному журналу, а показания перед строгой комиссией. В интервью Ханде дала понять, что впереди ее ждет насыщенный период. Она работает над проектами, которые действительно ее вдохновляют, и спокойно принимает плотный график, потому что возможность создавать для нее остается настоящим благом. Конкретных названий в этом фрагменте она не раскрыла, поэтому объявлять новый сериал или фильм раньше времени было бы нечестно. Зато уже сейчас понятно другое. Ханде все дальше уходит от образа актрисы, существующей только внутри телевизионных мелодрам. За последние годы она укрепила позиции в модной индустрии, сотрудничала с международными брендами, появлялась на зарубежных обложках и получила премию Elle Style Awards как самая стильная актриса года. Журнал отдельно отмечал ее работу с Помелоте, Ноктюрне и международные рекламные проекты. Можно относиться к моде как угодно, но отрицать масштаб этой перемены бессмысленно. Ханде уже не просто звезда, которую пригласили на мероприятие ради красивой фотографии. Она постепенно строит образ женщины, способной представлять турецкую индустрию за ее пределами. Есть, правда, один риск. Чем сильнее ее имя связывают с модой, тем громче становится вопрос, когда зрители увидят Ханде в действительно мощной актерской работе. Не в красивой рекламной кампании, не на очередном ужине бренда, а в истории, после которой люди будут обсуждать ее героиню, а не серьги. Как вы считаете, Ханде сейчас правильно делает, что не торопится раскрывать карты? Или ее поклонникам уже пора услышать конкретное название нового проекта? Мне кажется, спешить здесь не стоит. Иногда актеру полезнее выдержать паузу, чем соглашаться на первый громкий сценарий только ради постоянного присутствия в эфире. Плотный график еще не гарантирует хорошего результата. Важнее, чтобы среди всех этих съемок нашлась роль, ради которой зрители снова захотят ждать каждую серию. Пока Ханде говорит о новом рабочем периоде, поклонники другой молодой звезды задают гораздо более прямой вопрос. Субурджу Язга Джошкун снова появилась на свежих фотографиях, и зрителей интересует уже не ее образ, а то, когда же они наконец увидят актрису в новой истории. Имя этой актрисы часто сокращают Субурджу Джошкун, но правильно произносить полностью Субурджу Язга Джошкун. Зрители хорошо помнят ее по роли Асия в сериале «Мои братья, мои сестры».
Для многих она стала одной из тех молодых актрис, которых аудитория буквально видела взрослеющими на экране. Поэтому даже обычная публикация новых фотографий вызывает один и тот же вопрос: куда она пропала и когда вернется? Ответ частично уже известен. Субурджу получила роль в цифровом проекте «Ожидаемый Махди», где ее партнером стал Алперин Дуймаз. Первые сообщения об их участии появились еще осенью прошлого года. Проект готовился для цифровой платформы TABII, а Субурджу должна сыграть молодую героиню по имени Рана. Весной актриса сама подтвердила журналистам, что работа над проектом завершена. Съемки проходили в Шанлы-Урфе, а выход ожидался ближе к лету. Однако к середине июля точная официальная дата премьеры все еще не была представлена платформой. Вот тут начинается знакомая история. Актер уже отработал на площадке, поклонники месяцами ждут, фотографии со съемок давно разошлись по сети, а платформа продолжает молчать. Люди заходят на страницу актрисы, видят новый портрет и вместо комментария о фотографии снова спрашивают: когда сериал? Такая пауза легко превращается в раздражение, хотя сама Субурджу на решение платформы повлиять не может. Она выполнила свою часть работы. Дальше все зависит от монтажа, графика релизов и внутренней стратегии TABII. Отдельно обсуждалось партнерство Субурджу с Алпериным Дуймазом. Одним зрителям дуэт показался неожиданным, другим – очень перспективным. Скажу честно, по одной фотографии пары невозможно понять, сработает ли между актерами настоящая экранная энергия. Такое становится ясно только в движении, по взглядам, паузам, интонации, потому насколько естественно два человека существуют в одной сцене. Сюжет проекта тоже далек от легкой романтической комедии. История строится вокруг человека, который в современном мире заявляет о своей особой миссии и начинает влиять на огромное количество людей. Такая тема требует осторожности, сильного сценария и убедительной актерской игры. Здесь недостаточно просто собрать красивую пару и поставить ее перед камерой. Для Субурджу это может стать важным переходом. Она уже вышла из возраста экранной девочки, которую зрители защищают от всех бед. Теперь ей необходимо показать более взрослую героиню с собственными решениями, внутренними противоречиями и ответственностью. Ждете ли вы ее возвращения? И готовы ли принять Субурджу уже не в привычной семейной драме, а в более серьезной и непростой истории? Новыми фотографиями можно напомнить о себе, но настоящую проверку все равно устроит экран. Именно там станет ясно, насколько актриса выросла и сумела ли оставить позади образ, с которым ее связывали несколько лет. Пока один цифровой проект никак не объявит день премьеры, создатели нового сериала ТРТ уже выбрали предполагаемую дату и поставили себя в весьма рискованное положение. Их семейная комедия должна выйти в понедельник, прямо в тот вечер, когда большая часть зрителей привыкла смотреть «Далекий город». Сериал называется «Брак прекрасен». Название легкое, почти праздничное, но за ним скрывается семейная конструкция, в которой спокойной жизни, похоже, не будет ни у кого. Главный герой Месут Бахтияр работает регистратором браков. Каждый день он официально соединяет чужие судьбы, произносит торжественные слова и наблюдает, как люди начинают семейную жизнь. Дома его ждет куда более сложная задача – 5 дочерей, каждая со своим характером, мечтами и представлениями о любви. Сам Месут хочет увидеть дочерей счастливыми и устроить их будущее. Однако любой родитель прекрасно знает, как только взрослый человек начинает слишком активно решать, кого должны любить его дети, семейная комедия легко превращается в поле боя. Главную роль получил Фикрет Кушкан. В актерском составе также заявлены Ханде Сарал, Илайда Алишан, Эмре Бей, Сечкин Аздемир, Юсуф Чим, Нильсуда Албайрак, Аныл Челик и Гёзде Акур. Производством занимается Грейтов фильм, а проект готовится для ТРТ-1. По информации турецкой прессы, первый эпизод планируют показать в понедельник, 17 августа, если телеканал не изменит сетку. Тот же источник указывает, что сериал окажется в одном эфирном вечере с «Далеким городом».
Слово «конкурент» здесь звучит красиво, но давайте смотреть трезво. Далекий город уже имеет преданную аудиторию, известных персонажей и привычку зрителя включать канал в определенное время. Новому сериалу придется не просто показать хорошую первую серию, ему нужно убедить людей изменить сложившийся вечерний ритуал. Задача тяжелая, но не безнадежная. Эти проекты предлагают разное настроение. Далекий город строится на болезненных семейных противоречиях, тайнах, сильной драме и напряжении. Брак прекрасен обещает более теплый, легкий и местами комедийный взгляд на отношения родителей и взрослых детей. После долгого рабочего дня часть аудитории может выбрать именно историю, где можно улыбнуться, узнать в героях собственную семью и не проводить весь вечер в эмоциональном напряжении. 5 дочерей дают сценаристам огромное пространство. Одна может влюбиться в человека, которого отец категорически не принимает. Другая – вообще не захотеть замуж. Третья – принять поспешное решение. Четвертая – скрывать отношения. Пятая – неожиданно оказаться разумнее всей семьи. Это пока лишь возможные направления, а не подтвержденные линии, но сама конструкция проекта позволяет создавать много разных конфликтов без искусственного растягивания одной проблемы. Главная опасность – скатиться в шумную комедию, где все постоянно кричат, неправильно понимают друг друга и бегают из комнаты в комнату. Аудитории нужна не суета, а живые характеры. Фикрет Кушкан способен дать этой истории глубину, особенно если его Месут окажется не карикатурным отцом-тираном, а любящим человеком, который искренне хочет добра и постоянно ошибается в способах его добиться. Скажите честно, вы готовы хотя бы на один вечер переключиться с далекого города, чтобы проверить эту семейную комедию? Или понедельник уже окончательно принадлежит семье Албора? Телеканалы любят объявлять громкую борьбу еще до премьеры, но окончательное решение всегда принимает зритель. Один неудачный эпизод, и люди возвращаются к привычному сериалу. Одна по-настоящему теплая сцена, и новый проект получает шанс стать частью семьи. Семейная комедия будет говорить о браках, которые только начинаются. Следующая история, наоборот, возвращает зрителей к любви, пережившей время, разлуку и тяжелую утрату. Деврим Аскан уже вышла на площадку 3-й части фильма «Любовь любит случайности», где ее встреча с героем Мехмета Гюнсюра окажется далеко не случайной. Название «Любовь любит случайности» знают даже те, кто давно не следит за турецким кинопрокатом. Первая картина вышла много лет назад и запомнилась зрителям не внешней роскошью, а той особенной грустью, после которой человек еще долго сидит перед погасшим экраном и мысленно возвращается к героям. Теперь эта история получает 3-ю часть. Съемки официально начались в июле. Работа стартовала в Стамбуле, затем группа должна продолжить путь в Изники и Анкаре. Главные роли исполняют Мехмет Гюнсюр и Деврим Аскан. Общим руководителем проекта остается Амер Фарук Сарак, режиссерское кресло заняла Ипек Сарак. Самое важное уточнение – это не сериал, перед нами полнометражный фильм и продолжение линии первой части. Мехмет Гюнсюр возвращается к роли Озгюра. Его герой живет сердцем женщины, которую когда-то любил. На его пути появляется Мави, героиня Деврим Оскан, работающая в рекламной сфере и организующая фотовыставку, посвященную донорству органов. Именно эта тема соединит двух людей, которые до встречи друг с другом несли внутри совершенно разные истории. Сюжет очень тонкий. Сделать из него обычную мелодраму было бы проще простого. Красивая музыка, медленные взгляды, несколько слез и готово. Только зрители первой части ждут другого. Они хотят почувствовать, что новая любовь не перечеркивает прошлое, а рождается рядом с ним. Сможет ли человек снова открыть сердце, если внутри него буквально и символически продолжает жить память о прежней любви? И имеет ли он право на счастье без чувства вины? Вот где находится настоящий конфликт фильма. Не между мужчиной и женщиной, а внутри самого Озгюра. Мави, судя по первым описаниям, тоже не будет случайно романтической фигурой. Ее работа связана с темой донорства, поэтому встреча с Озгюром
должна затронуть ее не только эмоционально, но и профессионально. Диври Маскан предстоит сыграть женщину, которая входит в чужую историю, где для нее как будто уже не осталось свободного места. Мне нравится выбор актрисы. У Диврим есть редкое качество. Она может выглядеть очень сильной и одновременно передать ощущение внутренней уязвимости. В подобных историях это важнее эффектных монологов. Иногда один взгляд человека, который понимает, что его сравнивают с прошлым, говорит больше целой страницы текста. К проекту также присоединились Серкан Алтунарак, Ülkü Hilal-Çiftçi, Айда Аксель, Хюсейн Авни Даньял, Гюлер Актен, Бельчим Бельгин и другие актеры. Такой состав позволяет надеяться, что история не ограничится только центральной парой и получит сильное семейное окружение. Самая большая опасность для третьей части – попытка слишком настойчиво вызвать у зрителя прежние чувства. Ностальгию нельзя выжимать силой. Если каждые несколько минут напоминать о первой картине, новая история просто не получит воздуха. Хотели бы вы увидеть Озгюра счастливым с другой женщиной? Или для вас его история навсегда связана только с прежней любовью? Ответ будет непростым, и именно поэтому фильм уже вызывает интерес. Зрителям предлагают не просто очередную красивую пару, а моральный выбор, на который у каждого будет собственный взгляд. Пока Диври Маскан действительно находится на площадке, имя Демет Оздемир оказалось рядом с другим сериалом, без всякого подписанного контракта. Одного сообщения в сети хватило, чтобы поклонники уже начали обсуждать ее роль во втором сезоне «Под землей». Только реальность, как часто бывает, оказалась намного прозаичнее. Слух выглядел убедительно. Сериал «Под землей» готовится ко второму сезону. Команда обновляет актерский состав. Вокруг проекта появляются новые имена. В такой момент достаточно кому-то написать, что Демет Оздемир может сыграть женщину из прошлого главного героя, и механизм запускается сам. Фанатские страницы перепечатывают сообщения, затем появляются фотографии предполагаемой пары. После этого кто-то убирает из текста слово «возможно». И еще через несколько часов зрители поздравляют актрису с новой ролью, которой у нее пока нет. По информации турецкой прессы, сообщение о присоединении Демет ко второму сезону не соответствует действительности. Актриса рассматривает сценарий нового сезона, но соглашение с «Под землей» не подтверждено. Это принципиальная разница. Рассматривает предложение не означает «вошла в актерский состав». Между этими двумя фразами находятся переговоры, условия контракта, график, сценарий, партнеры и окончательное решение самой актрисы. Официальных заявлений от Димит, телеканала или продюсерской компании о ее участии не появилось. Зато подтверждено другое. Команда «Под землей» действительно готовит продолжение, а к проекту присоединяется Исмаил Хаджиоглу. Съемки нового сезона планируются на конец августа. Скажу прямо, я понимаю, почему публика поверила вслух. Демет сейчас находится в той точке карьеры, когда любое ее следующее решение автоматически становится большой новостью. После успешных проектов зрители хотят знать, с кем она будет играть, какой канал выберет и вернется ли к тяжелой драме или предпочтет более легкую историю. Проблема начинается, когда желание поклонников превращается в выдуманную реальность. Иногда фанаты сами составляют идеальный актерский состав, а затем сердятся на продюсеров за то, что те не воплотили чужую фантазию. Актриса еще даже не прочитала весь сценарий, а в сети уже обсуждают ее экранную химию, свадебную сцену и, возможно, уход во втором сезоне. Вам хотелось бы увидеть Демет в «Под землей»? Вполне возможно. Только честный ответ на сегодняшний день звучит так. Ее участие не подтверждено. Это не означает, что актриса останется без нового проекта. Наоборот, сведения о том, что она изучает предложение, говорят о выборе, а не об отсутствии работы. Для звезды такого уровня правильный сценарий важнее скорости объявления. После нескольких сезонов подряд зритель замечает, когда актер начинает повторять самого себя. Демет нужна героиня, которая не будет копией ее предыдущих ролей. Не очередная женщина, попавшая между двумя влиятельными мужчинами. Не персонаж,
существующий только ради романтической линии. Нужна история, где она сможет задавать направление сюжету, поэтому я бы не расстраивался из-за опровержения. Иногда несостоявшийся слух освобождает место для гораздо более интересной новости. Запомните эту формулировку. Демет рассматривает сценарии. Когда появится настоящий контракт, тогда и будет повод говорить уверенно. Пока вокруг одного проекта строят несуществующие роли, другой уже получил подтвержденную главную пару. Хелен Кандемир и Хакан Челеби встретятся в истории, которая сначала кажется почти уютной открыткой. Цветы, кофе, маленькое заведение. Только за этой красивой дверью прячется полицейская операция. Проект называется «Девушка-цветочница». Он готовится для цифровой платформы TOD и будет состоять из 13 коротких эпизодов. Производством занимается Office Media, а сценаристом и режиссером выступает Денис Акчай. Главные роли получили Хелен Кандемир и Хакан Челеби. Героиню Хелен зовут Нилюфер. Она открывает место, в котором цветочный магазин соединен с небольшим кафе. Представьте эту атмосферу. Запах свежего кофе, букеты на столах, постоянные посетители, спокойные разговоры. Идеальное пространство для теплой романтической истории. Только Фарук, герой Хакана Челеби, приходит в ее жизнь не просто ради цветов. Он становится деловым партнером Нилюфер, но одновременно оказывается сотрудником полиции, связанным с секретным заданием. Перед нами уже необычная схема, девушка встречает загадочного посетителя. Этот мужчина входит в ее дело, ежедневную жизнь и личное пространство, не раскрывая настоящей цели. Сколько времени можно прожить рядом с человеком, который каждое утро улыбается вам через прилавок и при этом скрывает самую важную часть своей жизни? Вот на чем может держаться сериал. Не на самой операции, а на доверии, которое строится на неполной правде. Хелен Кандемир часто получает героинь, в которых внешняя хрупкость скрывает внутреннюю жесткость. Она умеет играть молчание и тревогу, без чрезмерной театральности. Для Нилюфер это пригодится, особенно если девушка постепенно начнет замечать несоответствие в поведении Фарука. Почему он исчезает без объяснений? Откуда знает вещи, которыми обычный предприниматель интересоваться не должен? Почему задает вопросы о людях, приходящих в кафе? И что произойдет, когда Нилюфер поймет, ее уютное заведение могло с самого начала быть частью чужого плана? Здесь легко испортить все одной ошибкой, превратить главную героиню в наивную девушку, которая не замечает очевидного только ради того, чтобы сюжет продолжался. Зритель сегодня слишком опытный, он мгновенно видит искусственное поведение персонажа. Нилюфер должна быть умной, Фарук не всесильным героем, а человеком, который понимает цену собственного обмана. Только тогда между ними появится настоящая драматическая энергия. Формат из 13 коротких серий тоже выглядит разумно. Такой сюжет не требует бесконечных похищений, возвращений и внезапно найденных родственников. Его можно рассказать плотно: знакомство, первые сомнения, сближение, раскрытие тайны и последствия. Вы бы смогли простить человека, который скрывал от вас настоящую личность, даже если делал это ради служебного задания. Романтическая линия здесь неизбежно столкнется с неприятным вопросом. Были ли чувства Фарука настоящими с самого начала, или сначала Нилюфер была для него лишь частью операции? Пока официальной даты премьеры нет, поэтому говорить, что сериал скоро выйдет, преждевременно. Подтверждены сама подготовка, главная пара, формат и основа сюжета. Остальное придется дождаться. Маленькое цветочное кафе будет хранить тайну одного человека. В следующей истории тайны и ошибки грозят разрушить уже две семьи, стоящие на разных сторонах социальной пропасти. Команда сериала «Достоинство» собралась на первую общую читку, и по составу актеров видно, канал D готовит не легкую новинку, а тяжелую семейную драму. Оригинальное название проекта «Хайсиет». На русский его можно перевести как «достоинство» или «честь». Оба варианта передают смысл, но слово «достоинство» точнее описывает внутреннюю линию истории.
что человек готов потерять, чтобы сохранить уважение к самому себе? 8 июля команда впервые собралась на общую читку сценария. Канал D официально подтвердил, что в центре сюжета окажутся две семьи из совершенно разных миров. Одна живет трудом и держится за свои принципы, другая обладает влиянием, деньгами и привычкой устанавливать собственные правила. Их столкновение начнется после встречи Мехмета и Симай. Мехмета играет Дагукан Гюнгер, Симай – Мири Хастюрк. Дагукану предстоит непростая задача. Многие зрители все еще связывают его с Фатихом из «Клюквенного щербета». Такой яркий и неоднозначный персонаж может надолго приклеиться к актеру. Новая роль должна убедить аудиторию, что перед ней уже другой мужчина с иными привычками, ценностями и реакциями. Мери Хастюрк тоже получает возможность выйти на новый уровень. Ее Симай принадлежит миру, который может оказаться враждебным семье Мехмета. И если сценарий не пойдет по самому простому пути, девушка не будет ни высокомерной богачкой, ни безупречной спасительницей. Намного интереснее увидеть женщину, которая любит свою семью, но постепенно понимает, какой ценой сохраняется ее благополучие. Актерский состав действительно серьезный. Керем Малышек, Реха Озджан, Нергис Остюрк, Айча Варлыер, Гülçin Хатыхан, Элифджан Онгурлар и другие исполнители создают крепкое взрослое окружение. Режиссером заявлено Эда Тексёзас, сценарий пишут Лейла Услу Отар и Джема Келдаш. Производством занимается Сюрит Фильмы. Несколько позже появились кадры со съемки постера. Дагукан Гюнгер и Мери Хастюрк позировали вместе, и канал отдельно отметил их естественное общение за кадром. Это еще не доказательство прекрасной экранной пары, но первый визуальный сигнал создатели уже дали. В подобных сериалах любовная история обычно служит спичкой, а настоящее пламя разгорается внутри семей. Кто первым потребует отказаться от отношений? Чья мать увидит в чужой семье угрозу? Как далеко зайдет отец, уверенный, что защищает честь фамилии? И кто из молодых героев первым решится сказать старшим: «Вы называете это достоинством, а я вижу только гордость». На мой взгляд, главный риск проекта скрыт в самом названии. Когда сериал постоянно говорит о чести, он легко начинает оправдывать жестокий контроль, давление родителей и унижение детей ради общественного мнения. Хорошая драма должна не восхвалять такие поступки, а показывать их последствия. Достоинство – это не способность заставить других жить по вашим правилам. Это умение не потерять себя, даже когда весь окружающий мир требует удобного молчания. Как вы думаете, сможет ли Дагукан Гюнгер заставить зрителей забыть Фатиха, или его еще долго будут сравнивать с прежним персонажем? Официальная дата премьеры пока не названа. Канал D сообщает лишь, что сериал выйдет в новом сезоне, поэтому любые конкретные числа сейчас были бы обычной догадкой. Съемочная площадка «Достоинства» только оживает, а у другого осеннего проекта уже есть первый официальный постер, кадры из Тарсуса и подтвержденный месяц выхода. Мерджан Кёшк собирается вернуть на экран все, за что зрители любят большие турецкие мелодрамы: старый особняк, две враждующие семьи, семейную тайну и любовь, которая появляется в самый неподходящий момент. 18 июля телеканал АТВ показал первый официальный постер сериала «Мерджан Кёшк». Название лучше пока не переводить окончательно. Слово «Мерджан» означает «коралл», а «Кёшк» – «особняк» или «большая усадьба». Вариант «коралловый особняк» звучит понятно, но официального русского названия еще нет. Поэтому до начала международного показа безопаснее использовать оригинальное звучание. Съемки проходят в Тарсусе, среди старых улиц, каменных домов и цитрусовых садов. Главные роли исполняют Кубилай К, Хавсанур Санджак Тутан и Бертан Аслани. Кубилай играет Араса, Хавсанур Джемре, Бертан Топрака. Премьеру телеканал планирует на сентябрь. История начинается с решения Джемре выйти замуж. Почти сразу после церемонии ее супруг бесследно исчезает. Поиски возвращают женщину в Тарсус, город, связанный с тяжелым событием ее прошлого и потерей отца. Там находится Мерджан Кёшк и живет Арас.
Мужчина, который годами скрывает большую семейную тайну, пытаясь защитить близких, возвращение Джемре нарушает созданный им порядок и снова сталкивает две семьи, между которыми давно существуют обиды и незакрытые счеты. Вот теперь становится понятнее, почему постер строится вокруг трех главных героев: пропавший супруг, женщина, ищущая ответы, и мужчина из семьи, связанный с ее прошлым. Здесь легко возникает любовный треугольник, но создатели пока не раскрывают, насколько далеко он зайдет. Меня больше заинтересовал другой момент. Джемре возвращается не ради романтики, она приезжает за правдой, а Расу, наоборот, правда невыгодна, потому что способна разрушить его семью. Значит, между ними с самого начала стоит не просто запретная любовь, а конкретный конфликт интересов. Он должен молчать. Она не может остановиться. Такое противостояние работает намного сильнее случайных недоразумений. Каждый шаг Джемре к ответу становится угрозой для Араса. Каждая попытка Араса защитить близких выглядит для Джемре как новые доказательства его причастности. В актерском составе также заявлены Мехмед Азгюр, Зейна Раджар, Тюли Назен, Ульвия Караджан, Халиль Бабюр и другие опытные исполнители. Музыку пишет Таугар и Шиклы, композитор, который умеет превращать одну мелодию в отдельного героя сериала. Режиссер проекта Яхья Саманджи. Все выглядит многообещающе. Тарсус, цитрусовые сады, особняк, месть, исчезновение и вражда двух семей. Только набор красивых деталей еще не гарантирует хорошей истории. Турецкое телевидение уже не раз показывало особняки, где за каждым шкафом лежит тайна, а за каждым семейным ужином кто-то готовит предательство. Мерджан Кёшк придется доказать, что он предлагает не новую мебель в старой комнате, а собственных живых героев. Хафсанур Санджактутан способна придать Джемре упрямство и эмоциональность. Кубилаю Аке нужно будет удержаться от привычного образа холодного мужчины, который молчит, смотрит вдаль и ничего не объясняет до финала сезона. Арас должен принимать решения, ошибаться и нести ответственность, иначе зритель быстро потеряет терпение. Кого вы выбрали бы на месте Джемре? Продолжать поиски любой ценой или остановиться, если правда может разрушить сразу несколько семей? АТВ уже показал первые визуальные материалы и подтвердил сентябрьский выход, поэтому Мерджан Кёшк действительно становится одной из заметных осенних новинок. Называть его главным хитом пока рано, зрители еще не увидели даже первой серии. Особняк хранит секреты двух семей, но финальная история нашего выпуска переносит нас в эпоху, где от одной тайны зависела судьба целого государства. Акын Акынёзю впервые предстал в образе сельджукского султана, и поклонники увидели актера совсем не таким, каким привыкли его помнить. Когда стало известно, что Акын Акынёзю сыграет султана Алаэддина Кейкубады, реакция поклонников разделилась. Одни сразу представили масштабную историческую драму и уверенного правителя, другие сомневались, сможет ли актер, которого многие помнят прежде всего по эмоциональным романтическим героям, убедительно войти в мир дворцовой власти, войн и борьбы за трон. 17 июля АТВ показал первый официальный образ Акына для сериала «Любовь и трон». Ради роли актера отрастил волосы, изменил привычный внешний вид и в течение долгого времени готовился к образу султана. Проект создает компания Баздах Фильм, известная большими историческими постановками. Акан играет Алаэддина Кейкубада, одного из наиболее известных правителей анатолийского сельджукского государства. Однако сериал не станет сухим пересказом учебника истории. Создатели обещают дворцовую драму, где политическая борьба будет переплетена с любовью, соперничеством внутри династии и интригами. Режиссерами выступают Ягмур Тайлан, Дурул Тайлан и Джем Толуай. Сценарий написал Сердар Азиналан. Вместе с Акыном в главных ролях заявлены Симай Барлас и боснийская актриса Мерьем Шеляк. Мерьем сыграет Дестину, женщину из другой культуры, чья судьба окажется связана с султаном. Симай Барлас получила роль Мелики. Уже по этому набору персонажей понятно,
что создатели будут строить историю не только вокруг государственных решений, но и вокруг сложного эмоционального выбора правителя. Историческая роль опасна для любого популярного актера. Красивого костюма недостаточно. Зритель должен поверить, что этот человек способен войти в зал, ничего не сказать и все равно заставить окружающих замолчать. У Акына всегда была сильная эмоциональная энергия. В «Ветреном» он мог за одну сцену перейти от ярости к почти детской растерянности. В историческом сериале такой открытый темперамент придется контролировать. Султан не может каждый раз показывать, что у него внутри. Его слабость моментально становится оружием в руках противников. Вот где находится самая интересная актерская задача. Акыну нужно не стать громче, а стать тяжелее. Меньше резких движений, больше внутреннего давления. Меньше привычной романтической боли, больше ощущений человека, который понимает, личное желание может стоить государству слишком дорого. Первый образ уже вызвал обсуждение. Длинные волосы, строгий взгляд, исторический костюм, внешнее преображение получилось заметным. Однако фотография ничего не говорит о голосе, пластике и власти в кадре. Настоящая проверка начнется после выхода первого полноценного фрагмента. Отдельный интерес вызывает масштаб производства. Баздах Фильм умеет строить большие декорации, создавать дворцы, рынки, военные лагеря и массовые сцены. Только зрители уже привыкли к подобным картинам. Их трудно удивить еще одним длинным столом, десятком факелов и всадниками, красиво въезжающими в ворота. Сериалу понадобится собственная интонация. И если «Любовь и трон» станет обычной смесью дворцовых заговоров, ревности и повторяющихся сражений, внешний блеск быстро утомит. Если же авторы покажут Алаэддина человеком, разрывающимся между чувствами, матерью, наследием, врагами и ответственностью перед страной, Акын может получить одну из главных ролей своей карьеры. Актерский состав постепенно расширяется. К проекту присоединились Джейда Дювинджи, Айча Бингёль, Мурат Серёзли, Селин Генч и другие известные исполнители. Джейда должна сыграть мать султана Умухан, что заранее обещает сильную семейную линию и влияние старшего поколения на дворцовые решения. Как вам первый образ Акына Акынёзю? Видите ли вы в нем султана, или пока все еще вспоминаете его, прежних романтических героев? Я бы не стал выносить окончательный приговор по одной фотографии. Образ действительно сильный, но исторический персонаж рождается не в гримерной. Он рождается в первой сцене, где актер должен заставить нас забыть собственное имя и поверить, что перед нами правитель другой эпохи. Новый сезон уже готовит семейные комедии, тайные операции, враждующие дома, возвращение любимых киногероев и большие дворцовые истории. Где-то информация подтверждена официально, где-то дата еще может измениться, а где-то громкий слух уже рассыпался после первой серьезной проверки. Именно поэтому за турецкими новостями интересно следить, но опасно верить каждому заголовку. Напишите, какой проект вы ждете сильнее всего. Сможет ли Акын Акынёзю стать убедительным султаном? Дадите ли вы шанс Мерджан Кёшк? И какую роль, на ваш взгляд, должна выбрать Демет Аздемир? Ответы на эти вопросы появятся совсем скоро, когда погаснет свет, начнется первая серия, и зрители наконец увидят не обещание, а результат. Если вам нравится, что мы спокойно проверяем громкие новости, отделяем подтвержденные факты от слухов и не выдаем красивые догадки за правду, поддержите наш выпуск. Поставьте отметку «Нравится» и подпишитесь на канал «Любовь и мечты», чтобы не пропустить новые подробности о любимых турецких актерах и сериалах. В комментариях обязательно напишите, какая новость удивила вас сильнее всего. Верите ли вы в новый исторический образ Акына Акынёзю? Какой осенний сериал будете ждать Мерджан Кёшк, Достоинство или Брак прекрасен? И какую роль вы хотели бы увидеть у Демет Аздемир? Я читаю ваши комментарии, и именно ваше мнение часто помогает понять, какую историю стоит разобрать подробнее в следующем выпуске. Берегите себя и своих близких. Спасибо, что провели это время вместе с каналом «Любовь и мечты». До нашей следующей встречи.